Доброго дня, выдаютесь телеканал Социальная Краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию, студию Костянтин Крупский. У нас музычно Зустрич, адже в студии Юлия Тайванен. А, я прошу прощения Тойванен. Все же ведь договорились уже. Все, да? Как вот ты вот так вот обязательно не говори и обязательно ты неправильно скажешь. Добрый день. Добрый день. А, я читал пресс-релиз, благо его можно найти в Ютубе. И мы в отличие от соведущей, у нас есть Катерина Некречия. Мы не смотрели вот шоу э, Хочу в... Viagro. То есть она смотрела, говорит, каждую субботу вот пропускала, никуда вообще не ходила. А я вообще не смотрел. Ну, то есть, ну, хочу Виагру, ну и как-то ладно. И я вот понимаю, что вы были финалисткой этого шоу. Да. То есть, после финала, я так понимаю, что вы должны стать в составе группы Viagra, а Трио или квартет, что это будет? И петь уже у Валерия Меладзе, получается. Нет, победили три другие исполнительницы. Но этот проект мне очень многое дал. Я после этого проекта поняла, что наоборот, я не хочу петь в группах, не хочу петь в женских коллективах. Я точно пойду сольной дорожкой, сольным путем. То есть теперь уже, если будет шоу «Не хочу к, мел к Меладзе», вы будете принимать в нем участие, и там будет что-то вообще все противоположное. А расскажите, пожалуйста, историю с моей Плесецкой. Я вот тоже как-то понимаю, что она обросла уже какими-то такими слухами интернетовскими, но все-таки из первых уст мы узнаем про это. Я когда еще училась в училище, в хореографическом балетном, я еще была ма маленькая девочка, мне было лет

или даже, даже меньше, может, может, лет 10. Майя Блисецкая приехала в Киев со своим известным спектаклем Асидора Дункан, угу. и она пришла в училище выбрать четырех девочек для участия в этом спектакле. И вот одной из избранных девочек была я. Я помню, что для меня это было такое счастье с кумира, но представьте, это детская мечта. И вот Майя плесецкая приходит в зал, в зал и выбирает меня. Это, наверное, это самые эмоции, такие сумасшедшие в жизни, которые я помню до сих пор. Особенно, как это повлияло на ребенка. Ну, вы себе можете представить. А вы прям в киеночке в, хоре, в хореографическом а, училище не кия... училась? Нет, это вы будете. Киеночка это детский ансамбль, mm -hmm. сейчас уже академический ансамбль. Mm -hmm. В киеночке я училась 6 лет, то есть это было. Начальный, начальный мой этап uh -huh. творческой карьеры. вот А потом там же, в Кианочке, мне педагог сказала, что, вернее, не мне, а родителям моим сказала, что, вы знаете, вот у вас ребенок очень одаренный, очень талантливый, давайте пробуйте его в хореографическое училище, потому что все-таки это более профессиональное. И раньше только после хореографического училища можно было попасть в оперный театр. Также в Кияночке вам преподавали Кайгородова, да? То есть они, да, наверное, да, да. Всем, всем, всем преподают. И также и с моей дочкой произошло, но нам сказали, что вы давайте дальше учитесь, когда мы стали оттуда уходить. Нам сказали, ой, ой подождите, вы же такие талантливые, да? куда же вы уходите, останьтесь. А мне наоборот сказали уходить, но в хореографическое училище. Все меняется. Да, и после того, как, к сожалению, была какая-то получена травма, да, опять же такие... Да, я уже работала, я уже закончила училище, уже выпустила есть угу. уже работала в оперном театре, в Нацопере. И э, потом у меня произошла травма. Я сначала первое время думала, там, полечусь, э, угу. встану, э, снова начну работать. Но потом как-то это так затянулось. Э, Довольно-таки долго мне было сложно работать именно, становиться на пуанты. И после этого, э, когда прошло какое-то длительное время, я понимаю, что мне еще больно. И уже как-то желание поубавилось, и мне как-то начал тянуть шоу-бизнес. Uh -huh. Шоу-бизнес, модельная карьера. Я вот тогда вот пошла в, модель, в модельную карьеру, я начала активно так работать моделью, и уже тогда начала постепенно заниматься вокалом. Ну это так было еще... У увлечение. Не, да, больше как хобби. А вы действительно представляли себя, вот, если бы не травма, вот прямые балета, да? Я вы бы с удовольствием представляла, у меня этим. в детстве, мне еще родители рассказывают, я уже это так смутно помню, как, вот вы помните, раньше там, в советское время, когда ну, было там всего, наверное, три канала, угу. и по всем каналам постоянно крутили лебеди, либо «Лебединое озеро», либо «Щелкунчик». И мне мама до сих пор рассказывает, как ты там, без, ну, без плантов, понятное дело, там выплясывала, приходила Приходили в гости, я все время представляла, что я либо лебедь, либо спящая красавица, устраивала спектакли для всех гостей и всех своих родственников. Вы ушли в рекламный бизнес и рекламировали, и говорят вот так вот написано, что ваше лицо украшало рекламные борды в России, Украине, Беларуси, Казахстане и даже Западной Европе. Да. А вообще, модель выбирает, что рекламировать? Ну, в основном, как как модельная вся работа проходит. Модель идет на кастинг. Ты работаешь с агентством, тебе говорят, вот есть такой кастинг. То есть, в основном, ты посещаешь кастинги, тебя отбирают либо не отбирают. И ты, конечно, выбираешь. Ты можешь сказать, что я не хочу идти на этот кастинг, я mm -hmm. не хочу идти на пробу. Вот и все. То есть, в принципе, если мне не нравится, то я не шла на те кастинги, там, которые в которых я понимала, что я не буду принимать участие. А у меня соседка, и у нас дочери учатся вместе в одной школе. Она тоже была моделью, но она больше ездила в Японию почему-то. Вот японцы говорят, они просто вот, вот они там без ума от европейских женщин, и Это... она очень успешно там работала. Это но потом... правда, в Японии, в Китае, в плане карьеры модельной почему хорошо, потому что очень много луков, очень много работ и понятное дело, что в плане зарабатывания денег те, те э, девочки которые хотели именно работать в этом направлении и зарабатывать этим деньги конечно ей ездят и до сих пор ездят в Японию в Китай и так далее в mm -hmm. азиатские страны я просто все равно вот всегда хотела находиться в Украине я не хотела терять время на э, за границе я вот хотела все равно развивать э, развиваться в Украине и ну, в своем городе, чтобы меня знали, вот, я не хотела э, терять время на это. Тем более, я уже здесь, себе тогда задумала, что пойду в шоу-бизнес и буду певицей. Нужно сделать маленькую сноску и пояснить, что такое Луки. Вы говорите, там много луков. Луки – это портфолио. Просмотров много, да да. И вот шоу-бизнес, получается, шоу-бизнес здесь, в Украине, на родине. То есть это и есть родина, да? Да, я а, Киевлянка. Угу. занятие вокалом не было такого, что преподаватель по вокалу так сказал Юля, может быть, все-таки мы займемся чем-нибудь другим? Вот Нет, сначала. Знаете, видимо, у меня из-за балета был развит хорошо музыкальный слух. А все знают, что для вокала очень важен слух. Это даже, наверное, первично, чем голосовые э, данные, потому mm -hmm. что голосовые данные это это можно развить то есть можно петь не обязательно а же петь оперным, оперным тембром, да, и не все поют далеко, как Селиндион. Но если нет слуха, то тогда уже никакой голос, никакой тембр не поможет. То есть тембры и голосовые связки развиваются, это так же, как мышцы. Как, ну, как спорт. Угу. Это то же самое, как в балете. Ты можешь не сразу же кто то Кто-то садится с первого дня на шпагат, у кого мягкие мышцы. Кто-то, кому-то это требуется для этого время. Но в конце концов, как говорится, сядут все. Сядут все, да. А. Вот. А, а вокали то же самое, в принципе. Но если слуха нету, то тогда уже, к сожалению, не поможет ничего. А где состоялось первое выступление? Я же понимаю, что это не на шоу «Да хочу к Меладзе». До этого еще были выступления? Выступления как певицы? Как певицы, да. Как певицы, я. Я работала в клубах, сначала начала себя пробовать как бэк вокалистка в клубах. У меня был свой балет, шоу балет, mm -hmm. и я я ставила там шоу, была хореографом, был, был в принципе, и есть такой клуб ⁇ Декаданс ⁇ но как бы сейчас он уже перенесся, раньше он был в одном месте, сейчас в другом. И там было шоу, я была хореографом-постановщиком, и а потом я решила, что э, попробую себя уже там как певица. Ну а потом после этого я пошла в коллектив, э, в женский в группу женскую в, mm -hmm. э, э, girls band э, ну наш украинский э, с ними я очень много работала ну а потом на какое-то время я прекратила с вокальным я занималась только модельным и потом непосредственно уже проект хочу виагру а там же все девушки, да, получается, хочу к Виагру», конечно, да, да. Так, ну, молодых, молодых людей, мальчики Виагру не да, мало а кто хотят. Не тяжело было соперничать с соперницами и не было ли между соперниц каких-то таких, не знаю, стычек, скандалов или да. там намеренно вот режиссеры говорили, а давайте сейчас мы там подеремся там или что-нибудь делаем? Ну, обольем режисс режиссеры, было, конечно, такое, что режиссеры хотели, чтобы было более живое какое-то uh -huh. общение, то есть, в принципе, намеренного прописанных сценариев никаких не было, но просто Просили нас более утрировать То есть если мы уже ругаемся То чтобы мы ругались уже по Ну чтобы более это все было интереснее Не просто там Мы такие все хорошие, мы хотим Виагру, школьницы А вот более Стычки конечно были, но они меня не пугали Потому что после моей балетной школы как бы Мне это, хочу Виагру Было на самом деле детский сад В плане скандалов В плане э, женских А в балете там еще сильнее все закручивается Ну в балете все-таки людей-то больше Uh -huh. Вы представляете, там штат э, нацоперы раньше был, я не знаю, как сейчас, сейчас, по-моему, еще больше, был 300, по-моему, человек. Uh -huh. Ну вот, вы представляете. А знакомые вообще следили вот за перипетиями, как вы подходили к финалу? Они там подбадривали, там какое-то голосование, да, наверное, было? Ну, там конечно, конечно, подбадривали, но нам э, особо не общались, uh -huh. общаться я, если честно... Сейчас уже, сейчас уже можно рассказать, оставила себе телефон, э, второй сдала, мы сдавали телефоны. Uh -huh. Ну, я второй, один сдала, специально а второй оставила. Ну, это не так, хотя бы, чтобы было не скучно ночью посидеть в Фейсбуке. И, ну, я ничего не выставляла, это строго у нас запрещалось. Кстати, после чего у нас забрали телефоны, после того, как девочки начали выставлять там фотографии, шоу и так далее. Ну, uh -huh. до того, как оно вышло, понятное дело, в эфир. А там прям как э, дом был, да, где жили. Сесть, а, да, да, там, мы там, жили, мы там жили. На три месяца, mm -hmm. да? Вот на все это. Да, а да. После того, как состоялся финал, я так понимаю, что вы все-таки ну, надеялись на победу. Ведь ну так долго шли, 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 и вот получается там двоих взяли, а вас нет, да? Или, нет, как, троих, троих, троих да, да, взяли, а да. вы, получается, не вошли в финал. Uh, да. Ну, понятное дело, что на какой-то момент я расстроилась, но с другой стороны, если честно, вот за все это время, которое я пробыла, пробыла на проекте, я поняла, что э, все-таки не мо петь в группе. Все-таки хочется быть самой, самой себе хозяйкой, самой себе режиссер, выбирать песни, те, которые я хочу, э, создавать себе образы, такие, как я хочу. Понятное дело, не без помощи стилистов, композиторов и так далее. То есть они настолько опытны, чтобы сама себе могла сделать абсолютно все но э, все-таки не хочется идти в каких-то рамках и шаблонах э, продюсера но продюсер же у вас все равно есть и продюсер ну, я, я не понимаю просто как может существовать э, современные а, данный в данный момент я без я без продюсера а вот этот проект хочу к меладзе меладзе там действительно присутствовал ну, вот конечно, на каждом конечно. да Нет, да. хочу хочу к меладзе это вы будете сейчас хочу к меладзе это как раз мальчик Хачу, Хачу, вягру, хочу да, виагру, да. да? Конечно, Меладзе прису, присутствовал. Э, б, ну, большую часть времени нам посвящал Алан, угу. Алан Бадоев. Вот, но Меладзе тоже присутствовал, э, помогал в выборе песен. Все, э, мы уже вплотную подошли к клипу, который сейчас с удовольствием э, покажем. Э, Город дождей. Это вот после как раз этого шоу вот, э, родился диск, родилось название, родился хит и снялся клип, да? Да. Так, так это все было. Тогда мы смотрим клип на песню «Город дождей» от Юлии Тойванин. Я понимаю, так любовная история. Сначала он любил одну, а потом, когда увидел другую балерину, то он влюбился в другую балерину все-таки. Ну как все без любовных историй? Клип снимался в каком городе? В Амстердаме. Я так понимаю, что должна быть обязательно такая история, когда или очень было жарко и невозможно было работать, или, наоборот, было очень холодно и просто невозможно было там ну, тоже, да. тоже работать. В том случае было невозможно работать из-за сумасшедшего холода. Просто когда стояли те кадры, которые возле моря, у меня было такое впечатление, что меня просто снегом обдувают, и что губами невозможно шевелить из-за того, что они замораживаются. Мы потом даже не могли с режиссером выбрать кадры э, так, чтобы губы были живые, не замороженные. А у клипа есть сценарий, да, я так понимаю, и вы его сами утверждаете, да, там. Да, я утверждаю, но в этом клипе сценарий придумал Женя Фокин, очень талантливый известный наш артист, вот. Но режиссером выступил Александр Филатович, который, кстати, и написал эту песню. Это была песня, кстати, «Город дождей». И я так понимаю, что вот рождается уже какая-то новая программа, презентация которой уже состоялась, да? Да, уже состоялась презентация моей новой концертной программы «Город дождей», которая также называется, как и клип мой дебютный. И, в принципе, она вся танцевальная. Единственное, что у меня там одна лирическая песня, которую я недавно презентовала, Песню написала моя подруга Анна Бастон Тоже артистка и певица И вот Когда она писала Она была в таком В своем самом романтическом Наверное В моменте, моменте в жизни И она говорит Ты знаешь, я послушала в твоем исполнении И у меня мурашки пробежали по коже Я думаю, для, для каждого артиста Это самый лучший комплимент а концертная программа предполагает все-таки концерты, да? И я так понимаю, что вот сейчас в наше, ну, по большому счету, военное время вы все-таки рассчитываете на то, что можно будет дать несколько концертов. И если где будут концерты, то тогда давайте просто опишем города, где это будет. Ну, в основном, конечно, сейчас Киев. Угу. Вы, вы же понимаете, что на Востоке ничего, ну, к сожалению, такая ситуация и в Ки... Киев начал оживать, то есть одно время концертов не было ни у кого никаких ни презентаций, ничего не было даже в Киеве. Сейчас столица как-то постепенно начала оживать, уже начали, начались и концерты, и презентации, какие-то мероприятия, особенно в предновогоднее время уже есть заказы, уже есть намеченные мероприятия, намеченные концерты. А, а что это за таинственная такая фраза вот из пресс-релиза? А, вами заинтересовался влиятельный западный продюсер, и но вы никак не комментируете свои частые визиты в Лондон. Я думаю, может быть уже прошло время и теперь я уже можно сейчас, Да, я сейчас много времени провожу в Лондоне. Я хочу немножко попробовать поработать с западными сам продюсерами. Хочется внести что-то, что-то новое в сам саунд музыкальный. Это будет англоязычная песня, <соединяющие> да? <соединяющие> я думаю, это будет русскоязычная. Я просто хочу поменять именно саунд э, музыкальный. Ну, мы, наверное, не очень в этом, да? Саунд да. объясню, что такое саунд. Саунд – это аранжировка, это вот саунд-продюсер, это не тот, который продюсер, который ведет полностью артиста, <соединяющие> а саунд-продюсер – это который занимается именно музыкальной частью артиста. Ну, а к англоязычной песне я так подвожу, я понимаю, что результатом сотрудничество с таинственным западным продюсером могла быть э, песня на английском языке. Я, тем более, что вы ее я буду записывать, уме... я тем более пела недавно да, не да, вот. И мы даже запись, фрагмент можем посмотреть, это перед боем украинского боксера, так вы да, просто вышли известного на нашего украинского боксера Макса Бурсака. Угу. А, давайте посмотрим эту запись, я не знаю, как редактора решат прям вот на большой экран дадут или сюда на плазму, давайте тогда посмотрим, как это было. я понимаю, было удачно и для вас, и, и для... для меня и для Макса. Да. Макс победил на там уже во втором раунде. Я говорю, я даже не успела насладиться боем во втором раунде. А мне так нравится вот эта атмосфера бокса. Угу. Особенно я вот по телевизору никогда не смотрела, а когда приходишь вот именно на ринг, там, конечно, сумасшедшая атмосфера. Люблю я это дело. Ну, э, мы там, смотрели, по-моему, недавно фильм э, старый, там, или «Нокаут», или «Нокдаун», я не помню, как он а точно называется, там же вот удар этот, это, это, вот все. Вот э, это все там, вот такая атмосфера. Ну, не, вот, ну, допустим, на, э, бой, на бой Макса я еще не успела э, заметить сильно жестко, потому что уже во втором раунде, ну, жестко было, но угу. кровь не брызгала. Но я вошла на ринг Петь, я увидела, что там было так норма нормально заляпано. А еще я видел, но там более такая любительская запись. Мы не стали уже ее показывать. Вы выполняли гимн Украины, там как бои без правил, там такая как. Да, это были бои смешанных единоборств. И, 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 там и я там исполняла гимн Украины. А вы как-то связаны э, с боксерами, там кикбоксерами? Есть знакомые? Э, это же нужно, ну, по, вот попасть же туда в эти выступления. Я а, первое, не, второе, третье. Получается. Я не связана. Мне позвонили моему промо директору и спросили, спросили вот по поводу Единоборств. Спросили, может ли Юля спеть гимн? Мне мой промо-директор звонит, говорит, ты исполнил гимн? Я говорю, конечно, исполню. Тем более, я всегда хотела исполнить гимн Украины. И еще тогда на завершении... Ну, с Максом, конечно же, я уже дружу. И в завершении тогда уже о концерте, который будет где-то вот в ближайшие дни, в ближайший там, месяц, там, пару недель, где будет? У меня будет в э, ближайший, э, ближайший концерт это будет через две недели э, на корпоративе в Киеве в закрытом клубе. Угу. А не, а так чтобы прийти и посмотреть все-таки. Так что прийти и посмотреть э, 19 декабря во дворце Украина. Вы будете на День Святого Николая, да? Что, что это будет, новогодний? Это будет новогодний э, сборный концерт, там, где будет очень много артистов. Тогда обязательно придем и посмотрим. Юлия Тойванин была у нас сегодня в студии, посмотрели клип и узнали о дальнейших планах. Спасибо вам большое. Спасибо вам. До телеглядачей на телеканале «Социальная Краина», а также на телеканале «Черноморской телерадиокомпании» обовязково повернемся.